Дубль 2. Запекаем мидии. В общем, сыр нужен. Икра мойвы именно с креветкой. И майонез. Майонез взяла новый. Этот упал. В общем, мидии открываем. Одну выкидываем и вот так оставляем на противень. Осталось чуть-чуть. Кстати, где вот сломанные, то перекладываем ее в другую. Целую. Кстати, я говорила, что их надо помыть. Если не говорила, то помойте. Всю икру мойвы достаем с баночки в тарелочку. Теперь мазик. Рякаем сыр на мелкой терке. Блин, я явно маленькую тарелочку взяла. В общем, все это перемусякиваем. Теперь наполняем наши мидии этим соусом. Ну все, теперь в духовку минут на 20. Приятного аппетита!